Организация принципиально нового формата с названием «Одесская областная коллегия врачей». Хотелось бы сегодня вкратце рассказать о тех целях и задачах, а также о предпосылках создания данной общественной организации. Следующий слайд. Значит, какие предпосылки создания коллегии? Я думаю, что мы все понимаем с вами о той необходимости глубоких и структурных реформ в системе дураканин. Потому что та система Симашка, которая была достаточно эффективна, просуществовала достаточно долгое время, на данный момент себе и жила, и не функционирует в том виде, в каком она должна быть. Вторая посылка – это политическая воля и желание. Большинство из нас либо присутствовали сами, либо слышали, были на встрече с нашим министром Квиташвили, где говорились о той серьезных и структурных переменах, которые будут в ближайшие годы два в системе Дараканин. Таким образом, мы и сами понимаем ту необходимость перемен. Есть политическая воля на уровне министра, на уровне кабинета министра. Таким образом, мы хотели бы, чтобы наши желания перемен и политическая воля совпадали. Хотелось бы с гордостью сообщить, что Одесская область станет пилотным проектом в области экономического здравоохранения. Ну, примерно в Киеве, в Одесском ну, управлении в Тане а потом будет потребность в организации управления. Система здравоохранения управляется государством. Государственное управление неэффективно. Нам из Киева спускают инструкции, управляют, рассказывают, как нам работать и Я считаю, что эта система себя уже и желает. Мы должны организовать общественную организацию, которая будет совместно с областным управлением здравоохранением участвовать в врачебном самоуправлении, влиять на различные процессы здравоохранения и управления системой в целом. Итак, какие же цели Одесской областной коллегии врачей? Первое. Это создание принципиально нового формата системы врачебного самоуправления, защита прав врачей в их профессиональной деятельности. И третье, содействие профессиональному развитию врачей области. В Итак, какая будет структура коллегии? Структура коллегии состоит из трех основных частей. Первая, это конференция, это высшего руководящий Член коллегии. Конференция будет собираться несколько раз в год, принимать принципиальные решения о направлении деятельности коллегии и избирать главу коллегии и эээ, ревизор. Ревизор это будет независимый орган, контролирующий работу главы коллегии. Глава коллегии это будет орган, который непосредственно будет заниматься выполнением тех задач и целей, которые будут ставить конференция перед главой коллегии. Итак, деятельность. Очень важно, что первое ⁇ это болезненный вопрос, который очень сложен. Особенно этот вопрос актуален для врачей, которые находятся далеко от Эдес. И с и так далее, и так далее. Мы это будем упрощать. Будет создана принцип единого окна. Возможно, в ближайшее время мы перейдем на полностью электронный документы. оборот. Второе. Повышение квалификации. Разработка локальных протоколов. Это очень важный момент. Потому что, конечно, одними локальными протоколами не обойдешься. Но любой базис должен быть основан именно на этом. Только зная, совершенно можно пойти дальше как тоже вариабельно принимать решения по дальнейшему. Следующее. Рассмотрение жалоб и урегулирование конфликтов. Очень бы хотелось, чтобы все конфликты и жалобы решались не на уровне государственных органов, которые зачастую делают врача виноват. Потому что априори да, врач почему-то всегда оставляет акцент, что он виноват, он должен. Это не до конца правильно. Хотелось бы, чтобы этими вопросами занимались именно коллегиально, чтобы мы занимались, и мы могли рассудить, где прав врач, где не прав. Понятно, что есть и ошибки с нашей стороны, есть, бывает, что и ожидания пациентов, но тем не менее, есть практика по всему миру, этими вопросами всегда занимается профессиональная ассоциация, где входит состав уважаемые врачи данного направления, и таким образом эти вопросы разбираются. Основные направления в деятельности. Первое, конечно, самое главное, это медицинское направление. Что она составляет? Это реформа лечебно-диагностического процесса, создание новых локальных протоколов. И хотелось бы, чтобы этим занимались именно мы, потому что никто лучше нас, которые работают в практическом дороге, ежедневно работают с пациентами, ежедневно принимают важнейшие решения, от которых зависит судьбы людей, чтобы мы разрабатывали эти протоколы. Они Сидела группа специалистов, которые давно уже оторваны от практического зарахнения в Киеве, и спускали нам эти протоколы сверху. Второе. Разработка стратегии предоставления медицинских услуг населения Местской области. Это очень важно. При каждом лечебном учреждении будет создан наблюдательный совет, куда будут входить представители коллегии областных. Проведение профессиональных экспертиз и участие в работе, работе комиссии по служебному расследованию. Тоже важный момент. Тут момент, как и контроля за качеством лечения, но в том числе и самое важное, следующее слово. И вот мы подошли к вами к юридической защите. К сожалению, мы вынуждены констатировать, что на данный момент э, врач практически бесправен. А даже если есть у него какие-то права, чаще всего он об этом не знает. И очень многие об этом пользуются. Как от правоохранительных органов, так и до пациентов. Поэтому очень бы хотелось создать эффективную систему юридической помощи врачей, чтобы каждый врач знал свои права и обязанности. И в тех конфликтных ситуациях, которые, к сожалению, возникают в работе каждого из нас, он понимал, что можно, что нельзя. Но хочется привести пример. Да, зачастую мы сталкиваемся с какими-то действиями стороны правоохранительных органов. и все всегда боятся просто, чаще всего берут на искуп, начинают как-то на месте решать эти вопросы. 99%, которые разбирали здесь с инициативной группой эти ситуации, это все ведет именно на искусство. В большинстве случаев они не имели права не производить свои действия, не выбирать документы, не запугивать одного из наших клиентов. И отсюда следующий пункт ⁇ страхование профессиональных действий. Не секрет, что в большинстве европейских стран врач застрахован, потому что о, у всех есть свои риски и э, профессиональных заболеваний каких-то ошибок, еще каких-то рисков. И очень бы хотелось, чтобы э, страховка каким-то образом поддержала. Международная стоимость. Очень, важные, э, очень важное направление, потому что она позволит приблизить одну из наших целей. В любом случае мы понимаем, что на данный момент наиболее эффективная система здравоохранения в Европе. И нам хотелось бы принять именно передовой опыт. Зачем нам изобретать велосипед, если многие модели, многие моменты европейской работы мы можем принять? Конечно, нужно понимать, что у нас есть свои особенности, и национальные, и культурные. Хотелось бы принять наиболее перспективную и наиболее на данный момент совершенную модель дорогого Поэтому для этого что очень важно сделать? Обмен опытом. Это визиты европейских ученых и преподавателей, проведение лекций круглого столовых. Для того, чтобы э, врачи не обязательно нужно было ехать за 5-6 тысяч километров, платить большие деньги, чтобы пообщаться с э, европейскими коллегами, чтобы они приезжали сюда, я думаю, это облегчило бы и улучшило бы обмен между нами. Международное партнерство, участие в международных программах и конференциях. Мы говорим о том, чтобы облегчить путь наших врачей, ехать за границу и обучаться там, участвовать в конференциях. Возможно, уменьшение или... Это очень важный момент. Второе. Третье. Участие в международных научных проектах. Проведение совместных исследований. Конечно, та система финансирования науки, которая сейчас существует, она тоже себя решила. Во всем мире работает система ГРАД. На каждую отдельную разработку выделяются деньги, которые в промежутке рассматриваются, насколько они эффективны, насколько найдет. Это система ГРАД. Многих это пугает. На самом деле, ничего сложного в этом нет. При областной коллегии а, планируется тренинг. Таким образом, писать гранты, как их получать, как правильно использовать, как правильно отчитываться по этим деньгам. И, конечно, следующий очень важный момент – это всесторонняя поддержка молодых специалистов, особенно желающих участвовать в программах по обмену опытом. Уже с гордостью хочу сказать, есть договоренность с несколькими клиниками, и уже в сентябре первые молодые специалисты из Одесской области поедут, подчеркиваю, на бесплатную стажировку в Польшу и Германию. Следующий слайд. Кто же может сказать, что коллегия является закрытой общественной организацией? И только врачи, люди с высшим медицинским образованием. Правильное членство коллегии, это мой либо, может быть, коллегиально вступать, могут, может участвовать в работе от ну, одной или нескольких профессиональных секций. Следующий На данный момент э, рассматривается создание э, следующих секций. Список не окончен, что в конце презентации мы еще об этом поговорим. Я думаю, что мы будем его расширять. Так, какие профессиональные секции уже созданы для анестезиологов, гинекологов, терапевтов, секция семейной медицины, лабораторной диагностики, организация здравоохранения, радиологии и УЗИ, реабилитологов, психологов, провизор, судиатор, медицина неотложных состояний, пациентологов, инфекционистов, а также молодых специалистов. Секция молодых специалистов вынесена отдельно. Потому что особое внимание коллегия <свят> будет уделять именно обучению молодых специалистов. Я думаю, что, что большинство из нас понимают та проблема, которая сейчас назревает в медицинской среде. Опытные, профессионально быстро перегорают. Мы видим определенный разрыв. Нету приема приемственности, пока теряется бесценный опыт. Это очень важный вопрос. Принципиальным моментом коллеги государств у нас не будет государственного финансирования. Потому что э, это организм. А где это мешает? Мы хотим стать именно тем защитником врачей на наших интересах, которые будут защищать интересы врачей класса. Но это государство. Потому что зачастую, вы понимаете, государство хочет, при этом тратить на это минимальные средства и где-то забывая о тех насущных потребностях, которые есть у врача, как и профессиональных, так и личностных. Поэтому бюджет коллегии будет состоять, самое главное, это членские взносы. Членские взносы будут небольшие. Сейчас я разговор о 25 гривнах в месяц, взносы, инвестиции и другие доходы, незапрещенные законодательством. Следующее. Итак, э хотелось бы еще отдельно остановиться на наших партнерах. На данный момент, вот вы видите, уже 4 европейские клиники, с которыми уже есть договоренность. Это клиники, из которых будут ехать преподаватели и профессора в Украине. Самое главное, э с этими клиниками есть договоренность. И уже в сентябре, в октябре, еще раз подчеркиваю, бесплатно куда поедут наши специалисты на стажировку. Скоро будет объявлен открытый конкурс. И и мы все с вами можем, будем, увидим результаты и посмотрим, кто за это поедет. Конечно, очень важным фактором выбора – это будет знание языка. безусловно, от этого мы никуда не уйдешь. Так, это клиника имени Коперника, Польша. Кардиологическая клиника Германия, Клиника Фай, известная клиника Шарите, Берлин, Германия. Следующий Наши союзники. Подчеркиваю, именно союзники. Потому что наша деятельность будет идти параллельно с ними. Хотя мы все знаем, что в ближайшее время будет изменение законодательства и большое количество функций управления здравоохранением будет э, отдано именно врачебным ассоциациям, а именно областной коллегии врачей. Итак, это управление, управление, управление оба гос. углубой администрации непосредственно самого области одорахнения Украины, всего общества. Итак, Одесская областная коллегия врачей. Мы объединяем лучших. Приглашаю вас к сотрудничеству, вступайте в наши ряды. Спасибо за внимание. Если есть вопросы, с удовольствием, я и инициативную группу ответим на эти вопросы. Есть вопросы? вопросы? Кто это хочет? Подсядьтесь сюда, пожалуйста. Я включаю нашу камеру. Удобно, любой вариант. Кстати, часть. Здравствуйте. Меня зовут Светлана Васильевна. Так чтобы видели из... все, все участники нашей видеоканала. Меня зовут Светлана Васильевна, я доктор из пятой городской больницы города Одесса. Будьте любезны, представьтесь. Кто, с кем мы общались на протяжении часа? Добрый. Очень приятно. Скажите, пожалуйста, вы привлекаете и способствуете к тому, чтобы, ну, учитывая все вышеизложенное, то мы, безусловно, хотим стать членами ассоциации. Что лично каждому доктору для этого необходимо? Простите, вы услышали? все выше изложенное мы поняли что это очень нужно и важное и своевременно что нужно доктору вот допустим мне, практикующему доктору с городской больницы необходимо какие документы какие условия чтобы стать а, членом для... ассоциации? этого э, очень простое правило первое самое главное хотелось бы всех пригласить 18 Это это следующий вторник, помещение помещении области администрации общих стоял Значит, сейчас, сейчас по всем лечебным учреждениям пошла раз число помещения число помещение администрации. Будет общая коллегия. Вопрос, читаю вопрос, в какие сроки нужно подавать анкеты и заявления. Если вы хотите увидеть коллегии, которая пройдет, ближайшая коллегия пройдет во вторник, то вам нужно либо до вторника попадать подать эти анкеты, либо непосредственно с анкеты непосредственно на месте вы можете их уже подать и получите право голоса таким образом вы уже будете влиять на деятельность коллеги с самого начала ну и... плюс почетный мандат первый, потом будет Еще может быть Спасибо огромное. Значит, еще раз приглашаем всех во вторник в помещение облгосадминистрации на улице Канатной, стекляшку высотное здание, на второй этаж в конференц-зал, где будет избрано руководство коллегии и будут озвучены основные задачи. Также очень было бы приятно, если бы до вторника вы подготовили свои пожелания, свои вопросы, свои проблемы чем вы хотели чем заниматься, коллеги. Я думаю, что все это будет учтено. Итак, до вторника, коллеги, всех вас ждем. Еще раз хотел вас пригласить, вступайте в члены областной коллеги врачей. Спасибо за внимание. 12 часов. Сейчас еще продублируется в строчках.